Первый костер в Таиланде на берегу моря. Море не видно, но вот там море, буквально в нескольких шагах. Вот оно море. Очень плохо видно, зато костер видно хорошо. Первый в Таиланде и вообще первый за границей. Что-то за 2 месяца ни разу не разжег костер. Хорошо горит, правда долго разжигался. Все соленое, видимо, горит плохо. Разгоралось плохо. Дальше пошло хорошо.